Друзья, Volkswagen Touareg, мотор 3.6, продолжается снятие головы с мотора. Если вы не готовы на те действия, которые я сейчас скажу, лучше вам не стоит этим вообще заниматься. Открутить впускной коллектор — это полбеды. Самое главное, это проблемное, это открутить трубки от ТНВД, а потом открутить термостат, который крепится сзади между моторным щитом и головкой. И самое страшное, это вот в этот промежуток, в который пальцы еле лезут, стоит огромная такая пластина сзади за фазовращателями. Вот ее надо открутить, она, потому что крепится и к голове, и к блоку. То есть даже открутив все болты головы, вы ее не снимете, пока не снимете эту крышку. Но одно дело ее снять, а второе дело, как ее потом на герметик посадить вот в этот промежуток слепую. Вот там места вообще нет. Как сажать, никто не знает.